Всем доброй ночи, дорогие друзья. Вчера ночью я просто для вас перед камерой, обучая вас, передавая вам э, важный ритуал, всего лишь начитала несколько раз слова при умножении достатка в доме. И это было просто в обучающих таких моментах. То есть я не проводила этот ритуал, я просто начитала. И поскольку я говорю, что мои работы очень сильны, и повторяюсь в данный момент в том числе, вы знаете, с утра прямо вот просто засыпали меня подарками. И самое интересное, ведь у меня еще на почте есть, я не успела поехать, там еще есть два. Я иногда выхожу для того, чтобы люди не обиделись, потому что они покупают, оставляют или просят вот по такому-то адресу забрать, или сами привозят. Ну, у кого как получается, если с других стран они не знают, как это сделать, и просят меня забрать. Скажем так, это довольно дорогие и очень редкие вещи, но это пусек тут чамкает. У него аппетит зверски проснулся. Но редко бывает, что я могу выйти. Но, признаюсь, я не была намерена забрать сегодня ничего, поскольку у меня и времени на это не было. Мне нужно было поехать по своим делам, потом домой, потом там ответы людям и прочее. И прямо вот, знаете, со всех сторон начали звонить, просить, заберите, пожалуйста, мы сегодня еле успели, у нас получилось сегодня поехать и так далее. И я провела обращение к ведьме Анеюшке. О чем я хочу сказать, что даже просто произнесенные эти слова, они работают и очень сильно. Но это все нужно делать. Если вы хотите перемен в своей жизни, вы не должны ныть и сваливать на других, а просто взять себя в руки, инициативу и делать. Вот этот ритуал я хочу вам подарить, и он вам пригодится перед важными делами, если вы хотите, чтобы ваша судьба вас услышала. Есть различные интерпретации судьбы, персонализация называется, то есть дается определенной силе какие-то черты человека, да, черты характера и прочее. Судьба в магии, в мироздании выступает в нескольких вариантах. Во-первых, судьба выступает как рок, то есть неизбежность. И в этом случае судьба, она не самая добрая. Судьба рода, судьба страны, судьба народа и так далее. Если изначально народ или человек или род нарушили закон мироздания, то приходит злой рок, называем, да, судьба, недобрая судьба. Откройте и смотрите мою лекцию «Судьба, рок, доля», и вам станет понятно. Второй момент судьбы – это силы, которые руководят тобой, ведут тебя. Но прятаться за судьбой не стоит, за судьбу, точнее. За многие вещи, происходящие в твоей жизни, несешь ответственность ты. Это был твой выбор. И третий момент судьбы – это возможность выбрать, возможность получить право что-либо решать самой. И возможность руководить теми силами, которые вокруг тебя. Это уже более, скажем так, земное понимание судьбы.
И вот эта часть судьбы, эта функция судьбы, она может быть вручена тебе в руки, если ты просишь богов это сделать. Что нужно вам делать? Если у вас есть какая-то судьбоносная встреча, судьбоносный день, очень важные дела, которые не получаются, проводите. Можно провести один день, на следующий день решится эта проблема. Можно провести 6 вечеров к ряду. Но как бы там ни было, значит, зажигайте 6 свечей. Сейчас я не буду, потому что у меня нет времени на алтаре и прочее. И посреди благовония. И 6 раз произносите это заклинание. Каждый раз называя свое желание четко и ясно. После того, как вы сказали, потушите эти свечи. Благовоние пускай догорает. Когда вы получите то, что вы хотите, эти свечи снова поставите, зажжете и поблагодарите своими словами судьбу, мироздание и богов, которые тебе позволили достичь цели, которые позволили тебе взять в руки твою судьбу и решить самой. То есть твоя воля исполнилась, твое желание сбылось, а не то, что, скажем так, от тебя не зависело. Это довольно сильная работа, невзирая на то, что может показаться, что слова более простые, как бы более такие обыденные, более доступные, обычные, но работа весьма сильная. Итак, неважно, вы можете 6 вечеров к ряду читать, вы можете один вечер читать, на следующий день у вас все получится. В любом случае, когда вы завершите, зажигайте 6 свечей и благодарите судьбу за то, что она вас услышала своими словами. И те силы, которые вам позволили взять в руки и руководить своей судьбой хотя бы вот в этот отрезок времени, то есть получилось так, как вы хотели. Великие боги, что властвуют во Вселенной, с этого часу и до вечных времен вручили мне в руки мою судьбу. Отныне я хозяйка своей судьбы. Она моя и моей воле подчинена. По приказу вечных богов они мне позволили владеть своей судьбой, просить все блага и получать, быть под защитой духов судьбы. Бури пройдут мимо меня, враги навеки замолчат, опасности рассеются, а капканы разрушатся. Стану я любимое дитя щедрой вселенной. Вознаградили меня боги за все мои страдания, вознаградили меня боги за все мои старания, вознаградили меня боги за все мои скитания. А с этого дня, с этого часу боги вручили мне в руки мою же судьбу. Отныне я хозяйка своей судьбы. Она моя, и я хочу, чтобы она исполнила. Желание четко говорить. Экзамены это, поступление на работу это, получение баллов это касаемо именно материального мира в основном. Чтобы или вас приняли, или вы получили то, что хотите, или работа нужная вас нашла и так далее. Не я говорю тебе, моя судьба, а боги приказывают. Прошу тебя, исполни мою просьбу и богов волю. Так и будет. Еще раз. Великие боги, что властвуют во Вселенной, с этого часу и до вечных времен вручили мне в руки мою судьбу. Отныне я хозяйка своей судьбы. Она моя и моей воле подчинена. По приказу вечных богов они мне позволили владеть своей судьбой,
просить все блага и получать. Быть под защитой духов судьбы. Бури пройдут мимо меня. Враги навеки замолчат. Опасности рассеются, а капканы разрушатся. Стану я, любимое дитя щедрой вселенной. Вознаградили меня боги за все мои страдания. Вознаградили меня боги за все мои старания. Вознаградили меня боги за все мои скитания. А с этого дня, с этого часу боги вручили мне в руки мою же судьбу. Отныне я хозяйка своей судьбы. Она моя. И я хочу, чтобы она исполнила. Говорит желание. Не я говорю тебе, моя судьба, а боги приказывают. Прошу тебя, исполни мою просьбу и богов волю. Так и будет. Силы судьбы вас услышат и сделают то, что вы просите, если вы сделаете все правильно. Всем удачи!